Художница. Ну, я хочу вас расстроить, вот, э, на самом деле модератор очень старается, вроде бы мы пытаемся строить диалог, но диалог возможен только тогда, когда обе стороны мне вот хотят вступить. И я вот смотрю на ту сторону, и я не уверена, что она хочет вступать в диалог. Они вот улыбаются, смеются, ребята, вот. но я не вижу какой-то активности, но зато я вижу очень сильную единую активность с их стороны. Вот, э, они представляют мои права, права других художников, возможно, я не знаю, для до конца для себя не получила ответы. И поэтому ну, я вот даже не знаю, какой диалог возможен в этой ситуации. Это так первый вопрос. Я вас не знаю, вы говорите, я просто прошу, чтобы вы... Вот. <говорит> то есть это ну, первое такое замечание, я не знаю, будет ли это какой-то конструктив вообще, на самом деле. И э, как вопрос я бы хотела обратиться к Вове, наверное, к Никите Кадану или к СТИ, я не знаю, и попросить дать определение цензуру ну, я, наверное повезу, но, возможно. Да, прошу. Да, слышно меня нормально. Николай Ильичный художник. Я хотел бы сказать да, что действительно были разные реплики о том, что кто-то кого-то хоронит, кто, какая сторона выиграет в этой ситуации. Действительно, хотелось бы обсудить вообще перспективы. Вот смотрите, после ситуации, которая произошла, сразу уволился Александр Соловьев, сразу уволилась Екатерина Слухалова как бы люди, которые работали, выполняли важную работу, это, наверное, что-то значит. На днях отказался планировать дискуссионную платформу Крис Гроис. Вот. И, может быть, откажется и второй куратор курировать эту биеннале. Поэтому, мне кажется, эта ситуация, ну, мне необходимо выработать, прежде всего, институции мастерскому арсеналу, какую-то стратегию, как вообще развиваться дальше. И что я хотел сказать, что э, ситуация, которая произошла, она э, произошла потому, что было принято единоличное решение. Решение директора — закрасить работу. Э, и не думаете ли вы, что вообще стратегия функционирования институции должна после этого как-то измениться? Не думаете ли вы, что художественная среда, она должна тоже иметь возможность влиять э, на такие решения, что, возможно, э, нужно создание какого-то общественного совета при арсенале, который мог бы принимать, мог бы влиять на события, которые происходят. Спасибо. Да, действительно, то, что произошло в арсенале, это очень серьезная ситуация, и мы осознаем свою ответственность за эту ситуацию. Но мне хотелось бы разграничивать э, два, две вещи: личный некий как бы конфликт личности которые мы вот сегодня очень активно обсуждали и некая будущая институция, о которой мы сегодня говорим, потому что это все-таки две разные вещи. И мне хотелось бы, чтобы некий ну какой-то негатив э, от э, ситуации, произошедшей в э, все-таки можно было трансформировать в конструктив и какие-то конкретные предложения, вот вы сейчас сказали, про создание наблюдательного совета. То есть мы на самом деле очень действительно открыты к предложениям, мы хотим обсуждать с сообществом эту ситуацию, потому что ситуация беспрецедентная. Это надо признать. Она действительно, как говорил, не будь к ночи помянут Борис Гройс, когда приезжал сюда, она действительно является своего рода социальной структурой, которая всему нашему сообществу показала какие-то самые болевые точки, которые существуют на сегодняшний день в отношении современного искусства и институции, современного искусства и власти и так далее. То есть, это действительно стали перед нами вызовы конструктивно отвечать. И нам очень сложно на самом деле это делать, потому что мы получаем большой массив э, некой такой критики хулительного э, характера и э, очень мало конструктивных предложений. И вот мы когда готовили это мероприятие, мы на самом деле очень рассчитывали на э, на конкретные предложения, на э, диалог по поводу того, что можно дальше с этим, с этой ситуацией делать. Не обсуждение 25 раз, кто куда что закрасил. Это очень важно, я согласна. Проговаривать эту вещь важно. Но важно выходить из клинча, выходить из ступора, искать пути взаимодействия. Давайте этим заниматься. Мы вас призываем этим заниматься не только сейчас. Понятно, что сейчас это первая наша встреча, она несколько как действительно, как говорит Александр, выхода с фейсбука в реальность, суровую. то есть она такая как бы рекогностировка. Но давайте от рекогностировки перейдем все-таки к серии мероприятий. Мы открыты к этому регулярно, вот мы с Алексеем Родинским с регулярно обсуждаем такой формат, который нам поможет и нам поможет, как институции, сформулировать какие-то принципы нашего э, взаимоотношений с сферой современного искусства, и э, как-то поможет не допустить повторения подобных ситуаций в будущем, потому что я опять же повторюсь. Мы мы настроены на конструктивное решение этой ситуации, мы настроены на предложение. Мы хотим работать, мы хотим делать проект, и мы хотим заниматься искусством, а не ссориться. Понимаете, у нас, мы как бы, ну, я понимаю, что это прекрасно, скандалы, они обнажают нек некие вещи, но мы хотим перейти к нашей непосредственной деятельности, к деятельности по организации качественных, интересных, разнообразных и, ну, классных проектов. Поэтому давайте, пожалуйста, как-то Подумать, как нам это сделать. Может, могу... А можно я еще одну небольшую ремарочку? Знаете, у нас вы понимаете, что с современным вообще с искусством в нашей стране очень сложно. И то, что сейчас происходит в Арсенале, это происходит действительно мы заложники ситуации, что искусство остается у делом одиночек, э, профессиональных энтузиастов. А скажите, какой бы вы хотели видеть нашу страну через 2, 5, 10, 15 лет? Давайте сложите стратегию развития э, современного искусства. А что бы вы хотели? Предложите государству, ему все равно. Оно не видит наших с вами проблем и ваших в отдельности не видит проблем. Оно видит только результат скандала. И люди все больше, мы э, я являюсь причиной того, и вы подогреваете, что люди просто начинают будто ненавидеть, ненавидеть то, что они еще не успели полюбить. Давайте сформулируем вместе эту стратегию развития культурной политики. Никто, вот Китай, например, поставил задачу к 2015 году построить 5000 музеев. 90% из них это музеи современного искусства, где вы хотите видеть свои картины. Вы хотите, чтобы вас любили, чтобы вы сами себя любили поколение людей, которые разбираются в искусстве, у нас люди не понимают почему Пикассо, что вот выше, другой ниже, потому что у нас нет истории э, развития, у нас есть традиционная классическая школа я вас скажу, тоже... я рассказала целый да? да? программар, у нас я все проблема, я про проблемы я, у нас так, а, я а, хочу еще, еще потому а, что уже, я тут. Хочу, Нет, ну, просто не носим какие-то повязки. Мы... вещи, они глобальные, они ранят, они убивают. Но это одна проблема. Вы... Давайте простим друг друга. Я прошу об этом, я призываю. Давайте не будем поплюшить нашу Украину за кордоном. Потому что нам же они ниже от этого. Вы... Или вам выгодно, чтобы вы получали гранты как политические беженцы. Я этого не хотела, правда. Я спасала ситуацию. Мне это казалось тогда единственным правильным выходом. Вы можете упряться давайте какой-то конструктив продумаем. Вам выгодно поставить точку в этом конфликте. Предложите, а предложите, как, предложите, как мы можем не выйти из этой ситуации. Почему вы молчите? За... Вы же тоже, не только я инициировала эту встречу. Щоб не залишило <ріс> від директорів. Тобто от проблема в авторитаризмі. Ви своїм вчинком, щоб цього не повторювалося, будь ласка. Є питання, де рішується... Володя, ми хочу. Хочем... Хочем... Це було питання і Хочу сказати, що ми говоримо про те, що це не друг річ, але стало зрозуміло, і просто підсумую, що так, є певна конфліктна ситуація, і було б дивно, щоб сторони ну, не висловилися після того, що вони один одного при людях ніколи не бачили. Тому я думаю, ці якісь навіть гострі моменти це було здорово і нормально, тому що ну, було б не здорово тут всім зараз сидіти, не, не сказати, хто що думає, і ну, говорити про якісь а, а, тільки про майбутнє не, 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 не висловившись. Але я думаю, не можна якісь інші говорити речі, Ви ставили запитання теж є питання дійсно, які умови. От Ви дуже багато говорили про те, що ви говорили про те, що ви хотіли створити, яку інституцію побудувати. Ну, тобто, В принципі, це було б почуто на яких умовах. Дуже хотілося б дізнатися так само або почути, на яких умовах з персоналом і з інституцією відбувалася б, могла би відбуватися подальша співпраця, що для цього мало би відбутися. І були запитання ваше, ваше, ваше і ваше, так, ви раніше трошки підняли руку. Зараз я бачу чотири, і я думаю, що так, я для... почекаю Юрій спочатку, так, я розумію.